Доброго, прекрасного утра, Николай Романович. С самого утра вышел на снег. Как видите, у нас выпал снег. Небольшой, но снег есть. Температура 0. Сел, здравствуйте. Надо подымать. У меня кофе-питие. Присоединяйтесь, будем пить кофе. Внук пока на улице, а я решила, думаю, быстренько выпью кофе. Ой, ну как у вас делишки? Рассказывайте мне. В эфир не выходила долго, просто поболтать с вами. Ну, погода у нас, как я уже сказала, повторяюсь, снег выпал. Снега не очень много, снег так лепится хорошо, внук себе снежную бабу слепил. Хорошо так на улице, просто прекрасно. Но солнышко не выглядывает. На 2 дня у нас прогноз снег, сегодня и завтра. И минусы обещают. Думаю, что это последний снег. Мне хочется, чтобы это был последний снег. Так, чтобы у меня и было. Не хочу больше снег, честно вам скажу. Хотя я родилась зимой, а говорят, кто зимой родился, тот снег любит. Нет, это ошибочное мнение. Уже хочется в огород руки опустить, расслабиться в огороде, что-то сажать. Ну, я уже посадила, кто помнит, кто у меня отличники, те помнят, что у нас уже перчик посажен. Болгарский перец 2 сорта, семена купленные у меня болгарского перца. У меня есть и свои семена. А горький перец я собирала сама. Вот. Так что жду уже растишек своих. А приятно все-таки, когда ты сам выращиваешь с самого маленького до самого высокого. Что, Коленька, только носочки пойди одень, зайка. Носочки одень. Привет с канала. Привет, привет. Сейчас пойдешь носочки оденешь и внучок, штаники поменяй и приходи. Кофточку не сымай эту. Носочки только одень. Приходи, Зай. Вот. Ну вот. И что хочу сказать, что уже хочется в огороде. Хочется. В теплице я зелень посадила, а я и на улице посадила зелень. Еще я посадила редиску в теплице. Так что, единственное, что я не успела посадить, это кинзу. Ну ничего, потом будут уже такие теплые денечки, я выйду еще кинзу кину. Я очень люблю кинзу. Вообще я люблю зелень. Салаты разные люблю. Надо в теплицу, может, тоже салатика кинуть. Наверное, кину. Вот. Ой, вот так вот и кружимся целыми днями. То нам хочется, то нам хочется, да, ребят? Не знаю. Как на месте усидеть? Вот приезжаю к подружке. Ну, я раньше тоже в квартире жила. Приезжаю к подружке. Сидят всегда одни и те же лица на лавочках. Вот проходишь как сквозь строй к подружке. Они сидят у подъезда, ну, со всеми поздороваешься, все, прошла до обсуждения. А это, наверное, так везде. И у вас, и у нас, и везде так. Но самое, что интересно, вот моя ровесница просидела всю свою молодость, вырастила там свою дочку. Теперь ее дочка сидит, растит своих детей на улице. Ну, может быть, это и правильно. В конце концов, дети воздух видят. А нам все некогда, и наши дети только по часам гуляют. Куда ты пошел, Николай Романович? А можешь встать и поздороваться с людьми? А, ты сюда идешь? Да. Всем привет. А почему бабушку не послушал? Носочки не одел. Кофту зачем ты снял? Я говорю, кофту не снимай то, а ты снял. Ну, все наоборот сделал. Бежи. Бежи, моя радость. Одень носочки. Вот, аккуратненько. Не убейся. Почему? Бежи. А ты все наоборот сделал.
сделал. Вот тоже внучок. Кофе, конечно, напиток божественный. Ребят, вы думали, я выдержала без кофе? Нет, не выдержала. Я сначала полезного чая напилась, вот, а потом все-таки кофе выпила. Нет, вот, а хотя бы один раз в день мне кофе нужно. Но я уже говорила, что вот лично нам кофе, диабет второй группы, нам не запрещают его пить. Кофе можно 2-3 раза пить в сутки. Ну, хотела сделать перерыв, но никак не могу. Ну, а когда, конечно, прижмет желудок мой, вот, он бывает бушует, протестует, не хочу твой кофе. Вот тогда я делаю перерыв. Пока терпит, значит, будем кофе пить. Это один аромат, что стоит. Ой, господин. Пишите, какая у кого погода. Где уже тепло. Ну, конечно, теплые страны я не имею в виду. А то сейчас моя сестра с Испании напишет. У нас 25. Да? Да. Сестра, привет. Я знаю, что мои сестры смотрят меня из Германии. Татьяна, Юра, привет. Из Испании Анжела, привет. Ой, как хорошо, когда есть сестрички, братишки. Очень хорошо. Да, вот кажется, в Испанию сейчас не полетишь. Сами знаете почему. В Германию тоже. Но, ребят, в Краснодар у нас езды 5 часов на машине. Мы тоже редко бываем. Дела, внуки. Сейчас не брошу я своего внука, потому надо со школы встретить, музыкалку проводить. Вот теперь правильно. Вот теперь умничка моя. И я не буду переживать за тебя. Чего? Заниматься? Да, я занимаюсь. Ничего страшного. Что, сегодня пятница? Да, Коль? Пятница развратница? А? Да, после выходных в школу. После выходных в школу. У нас была неделя каникул, да? 9 дней. У меня еще выходные. Ну, ты выходные не считай, они бы так были выходные. А робототехника у тебя в субботу есть? Я не помню. По-моему, да. Да, есть робототехника. Ясно. А сегодня все равно музыкальная. Музыкальную не сделали каникулы. Там музыкальные места. Музыкальные будут каникулы только когда у меня будут весенние каникулы Да, в школе. весенние. Вот тогда у меня будут музыкальные каникулы. Да. Ты быстро не говори, а то мои Подписчики. не поймут, что ты ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ладно, Бар, разговаривай. И вот будет где бабушка, там и внучок. Вот, ну иди в дом. Не хочет. Вот. Да? Хочу быть. С бабушкой, рядом с бабушкой, везде с бабушкой. Вот. У нас внучечка только без бабушки получается. Очень самостоятельная девочка и сама покушает, еще и свою прабабушку покормит, когда надо, когда родителям некогда. У меня моя мама живет с сыном, со снохой, ну, у нее там дом свой. Вот. И вот в одной половине живет моя мама, а в другой половине дети мои живут. Сыночек со снохой. Приглашала к нам жить, не захотели дети. Вот. И эти тоже не хотят. Строили дом, думали, будут детки жить с нами все вместе, а они все повыросли, свои дышки свили, и Да. все. И никто не хочет с бабулей жить, только одни внуки слетаются. Да. У меня вот 2 моих архаровца. Да Внучечка нет. не любит сниматься. Ну, да. И старший внук тоже не любит. Хотя сама в сниматься. ТикТоке столько снимает видео, а вот у нас на канале не хочет. Вот, представляете? А внук Работа. считает, Как хорошо. А внук считает, что это наш с ним общий канал. Правильно, Да, Николай да. Романович? Потому что скоро мы будем длинные снимать видео по 2 часа. Я буду по-любому там бабушке помогать, как и всегда, когда не было еще нашего канала. Да, он всегда мне помогал. И Да. печенье. Мы сегодня будем печенье печь. Мы сегодня
хотим сделать печеночный пирог, да? Да. Ну, торт называют. Но Да. я не могу его назвать тортом. Торт это сладкое. А пирог, ну, еще может быть печеночным пирогом, правда? Да. Вот. У нас, правда, давай расскажем, О чем? что у нас с тобой одинаковая болячка. Кстати, да. Вот знаете, один раз, когда вот мне стало плохо, один раз, когда мы, не знаю, то ли с парой приехали, то ли просто дома, мне стало очень плохо. Мы поехали в больницу, и оказывается, у нас оказался сахарный диабет. После того, как я поболел, несколько месяцев пролежал в больнице, ну как сказать, мы захотели бабушке померить сахар. И мы видели, что сахара у нее очень высокий. Потом, когда она сходила к врачу, она поняла, что у нее диабет второго типа, у меня первого типа. Вот так мы теперь диабетики. Теперь мы диабетики. У нас группа диабетиков. Да. Разные просто группы диабетиков. Вот так? А так мы диабетики. Ну а что сделаешь, да, Николай Романович? Бог так захотел. Следим мы за здоровьем за своим, конечно, стараемся. Да? Торты тоже кушаем, потому что бабушка умеет готовить торты для диабетиков. То есть бабушка у нас и повар, и диабетик. Да, и повар, и диабетик. Бабушка готовит такие блюда, что нам можно будет кушать, правда? Торты у нас на сахарозаменителе очень-очень-очень маленькая, да, ложа. Ну да. Потому что Количество. сахарозаменитель тоже, это как настоящий сахар, то есть он тоже портит здоровье не по пониманиям сахара и по количеству углеводов, а по здоровью. То есть он тоже, это тоже сахар, только он для диабетика, он сделан, чтобы диабетики его пили. Ну а те, которые на диете, им тоже можно, это сахар такой, заменитель, сахарозаменитель. Есть два сахарозаменителя. Сахарозаменитель, которым мы пользуемся, как она называется? Стевия. Стевия. И еще один сахарозаменитель, это как сказать, это такой сироп, но он очень сильно поднимает, топунамбер, но он очень сильно нам поднимает сахар, бабушке он тоже будет поднимать, а у бабушки еще страшнее второго типа, это диабет, поэтому мы топунамбер не делаем, даже в блюдо лучше не добавлять, нам кажется, потому что стевия очень хорошо выручает и без топунамбера. Ну, все, не будем о своих болячках много рассказывать, правильно? Да. Да, не будем. Кто захочет, узнает. Так, обычно, в интернете. Да, в интернете узнает. А кто захочет, задаст вопрос нам, и я отвечу. Да. Индивидуально. На все вопросы отвечаем. Всегда готовы ответить на любой вопрос ваш. Да. Ну вот так. Значит, сегодня что готовить и как готовить, мы обязательно вам покажем. Всем пока-пока. У меня помощничек пошел набрать картошечку. Это у нас в летней кухне. Здесь подвал. Показывала тоже уже. Но еще раз покажу когда-нибудь. Сейчас внучок пошел у меня. Лучок наверху, Колечка. В ведре наверху лучок. Ну ладно, как наложишь, давай. Жариваю лук и чесночок. Иногда я этого не делаю, а просто прогоняю печенку, лук и чеснок. Перемолола на мясорубке печенку. Теперь добавляю сюда 2 яйца, сметану. Ой, господи, аджика забыла, зернистую горчицу. Всю любимую специю добавила. Ну и также обжаренный лук. Сильно лук не обжаривайте, ребята. Добавляю немножко соды. И у меня ржаная мука. Добавляю ржаной муки. Делаю так, чтобы можно было выпекать блинчики. Добавила еще немного соли. Вот такое, ребят, должно получиться печеночное тесто. Видите? Если получилось густое, может быть, можно добавить или водичку, или молочко. Ну, вот такие блинчики сейчас будем выпекать. Заваривается морковка. Это тоже будет на печеночный торт укладываться. Занимаемся дальше печеночным пирогом. У меня уже вот налито на сковородочку. Теперь смотрю внимательно, что там. Следим на очень маленьком огне, выпекаем
следим, переворачиваем то на одну сторону, то на другую. Не пережаривайте. Печенка обязательно прожарится, поэтому старайтесь не пережаривать. Вот, это одно из самых главных задач у нас, ребят, чтобы не был пережаренный сам корж. Так. Все жарим, жарим, парим, жарим, парим. Торт мы этот очень любим. Вот, ребята мои сейчас одолеют его на раз-два. У меня будет корж один отварной морковкой намазан. Другой корж просто будет без ничего. А вообще я посмотрю. Может быть, добавлю даже зелень. Будет у меня просто зелень на другом. Все будет перемазываться у меня сметаной. Домашний майонез я тоже не делаю. Очень жирно. Очень. Можно, конечно, использовать майонез. Кто любит, делайте. Вот. А мы нет. Мы используем сметанку. В сметанку я положу горчицу. И будет у меня счастье вкусное. Так, все. По-моему, готов. Даже можете отломить и попробовать. Ничего страшного здесь нету. Нет, все-таки еще немножечко. Пусть на этой стороне. У меня эта сторона хорошая. Все, переходим к следующему. Наложили. Растянули, ребят. Я прям ополовником. Аккуратненько, чтобы не касался. Разложила. Лишнее выложила. И растягиваем, ребят. Толщину регулируйте сами уже. Хотите, чтобы они у вас тоненькие были, значит делаем тогда пожиже тесто. Я делаю погуще. И они у меня такие прям толстенькие. Пропекаем обязательно на маленьком огонечке. Повторяю, ребят, на маленьком. Морковка у меня тоже варится. Не теряю время зря. А вообще, знаете, вот на эти коржи можно использовать что хотите. И грибочки. Можете даже маринованные. Еще я пробовала у своей подруги. Она делала вот такой состав. Соленые огурцы. Соленые. Она на терку натерла. Потом взяла, отжала эти огурчики. И на сковородку вместе с луком обжарила. Вот, и использовала на коржи. Говорит, тоже очень вкусно. Вот, я попробовала, и точно очень вкусно. Так что можете попробовать. Но мои такое есть не будут. Нет. Мои вот стандартно морковочку, а внуки и грибы у меня не любят. А знаете, вот как я узнаю, что готово? Вот когда с этой стороны уже у меня цвет поменялся, печенки, уже можно переворачивать. Вот в данный момент нет, еще есть вот краснота печеночки. Видите? Не готово. Можно уже свободно, как говорится, поджаривать. Не бояться, что пригорит, ребятки. Так. И посмотрим. Нет? Значит, правильно я все вам подсказываю. Ребятки, ждем. Мой внучок сегодня позавтракает гречкой. И у нас оладушки со сметанкой. Блин, пока у меня выпекается, я буду мыть посуду и с вами поговорим. А поговорим, знаете, на какую тему? До сих пор не могу успокоиться. Вчера зашла на один канал, а там на этом канале, извините, застряла у меня, а там на этом канале девочка-инвалид. Я первый раз, отойди, вот,
Я первый раз это самое на этом канале была. Девочка-инвалид. И вы знаете, что хочу сказать? Ой, нет совести у людей совершенно. Не у всех, нет. Я говорю за плохих людей. Те, которые даже не пожалели ребенка этого и написали там такие плохие комментарии. Ой, люди, о чем вы думаете, а? Как у вас язык повернулся? Обижать ребенка больного? Смотрите аккуратнее со своим языком. Прилетит вам свыше, прилетит. Вот. Ну и эта девочка рассказывает, как она живет, чем она занимается. Жалуется, что у нее друзей нет. Вот. И разве можно что-то написать этому ребенку? Да вы лучше напишите хороший комментарий, чтобы этому ребенку жить хотелось. И чтобы у него была хотя бы семья виртуальная из друзей. Это же здорово. Это же здорово, если вы кому-то подарите тепло и добро. А нам сейчас даже людям просто не хватает этого. Подумайте над этим, ребят. Не надо. Засеки ты время, у тебя есть телефон. Зачем ты меня перебиваешь, родной? Вот. И это самое. И вот просто захотелось сказать, в смысле, сбил меня внучок. Вот захотелось мне просто сказать вам, ребят, честно. Ну вот как можно, повторяюсь, написать что-то плохое? Не знаю. О чем думают эти ребята, девчата? Вот так вот. У меня жарится блин мой печеночный. А я этим временем не теряю время, как говорится. И перемою всю посуду. Мясорубка, внучочку наложила покушать, позавтракать. И все это занимает время. А что стоять без толку? Смотреть на этот блин. Лучше я помою этим временем посуду. У нас валит снег. Снег валит конкретно, я не знаю. Решил, наверное, все оттуда вытрусить, чтобы уже там над нами ничего не было, этого снежного. Вот смотрю в окошко, а там лупит снег, мама не говорит. Муж говорит, правда, там мороза нету. Говорит, может быть, ночью и был этот мороз. Но сейчас нету этого мороза. Ну и не хочется уже морозом, никак не хочется. Весна, весна, приходи скорей. Нам хочется уже весны. Господи. Разожгли камин. У нас теперь, если снег, то камин. И можно у камина выпить полезного чая. Да, будет и вкусно, тепло, уютно. И вот так навалило уже снега, представляете? Да, вот столько снега. Готовила морковочку, немножко подсолила и чеснока. Я сделала сухой порошковый чеснок. Можно добавить и сырой чеснок. Я добавила укроп. И вот так будем слоить с вами. Слой морковка с укропом, сметана. Ложим блин. И делаем просто сметану. Следующий слой опять морковный. Сметанку не экономьте, чтобы не был сухой пирог. Печеночный пирог готов. Конечно, надо повозиться, но зато море удовольствия.